Вот смотрите, на сайте, вот я сейчас вот показываю, ну, вы должны видеть сайт. Пока вот я сделать-то его сделал, но, честно сказать, я пока туда накапливал материал. Дело в том, что вот эти вот уроки, которые там есть, я пока его, ну, просто физически не успеваю наполнять, но думаю, все равно сделаю. Дело в том, что я сейчас работаю над другим отдельным сайтом. В общем, там у меня другой движок Moodle, и он рассчитан именно на образовательный процесс. Вот этот Word, который сейчас вот мы находимся в Word, он немножко, то есть там не хватает дополнительных функций, в общем, для домашних заданий, для тестов, для вот, ну, а в Moodle это сделано лучше. И я сейчас сижу, осваиваю Moodle. Думаю, где-то в ноябре, может быть, в декабре я запущу, и там мы, все те, кто проходит тут занятия, мы потом будем проходить систему тестов. Вы сами себя протестируете, надеюсь, что я там, в общем, сделаю, ну, более-менее адекватно, как мне кажется. Вот. Ну, постараюсь сделать. И смотрите, важно здесь что? Самое главное, если у вас есть регистрация на рассылку, да, вот справа видите, да, то в принципе пока этого достаточно, чтобы получать информацию. Ну и второе, конечно, вот это видеоуроки. Видеоуроки, которые есть в YouTube. Давайте я сейчас еще раз их так прокручу. Так, вот. Вся информация, она в виде видео, вот здесь в плейлисте. Тут есть хакасский язык онлайн для начинающих. Тут есть все уроки, которые мы пишем справа. Тут на сегодня 12 уроков, ну, 12 уроков. Вот смотрите еще по комментариям. Дело в том, что я, помните, сначала говорил, чтобы вы прислали аудио, но я сам только недавно обнаружил, ну как недавно, в общем, сумел ответить вот на Facebook. Вот на странице, там вы мне прислали в личку. Можно ли с вами так договориться, чтобы, допустим, я как-то... Сейчас, подождите, я перейду. Если вы мне присылаете файлы, я не всегда, вот в неделю, наверное, один раз буду делать комментарии именно по вашему произношению, как вы выполняете домашнее задание. И тут есть... Так, у меня... Так... нет, вы мне это прислали в личке, да, все. Ну, и, в общем, я тут постарался сделать одно видео, домашнее задание, работа над произношением. Но, знаете, вот, пока я выставил официально, думаю, это, наверное, будет полезно и другим тоже. Дело в том, что все равно вот произношение, если мы с детства говорили на русском языке, допустим, да, конечно, все равно акцент, и там будет акцент русского языка, понятно, когда мы говорим на хакасском языке, это совершенно естественно, так же, как и мы, допустим, вот я не очень хорошо говорю по-русски, допустим, да, есть какие-то сочетания звуков, которые не всегда вот мы хорошо произносим. Тем не менее, есть общие какие-то похожие, не скажу ошибки, неточности, точнее так, наверное, будет, да, неточности произношения, и поэтому я как бы выставляю, вот, допустим, вот сделал отдельное видео здесь. Ну, например, общий, допустим, звук «ü», да, «ü» обычно произносится как «у», не «у», да, а «ü», «кн», допустим, не «кун», да, кун или кун некоторым, именно кун. Очень трудно произносимый звук это г и н. Сложно, но со временем можно, конечно, надо будет тренироваться, но все равно можно будет научиться. Вот как-то так пока. Давайте я сейчас вернусь еще раз на сайт. И, в общем, смотрите, теперь по занятиям еще раз. Завтра меня тоже уже, к сожалению, не будет, потому что там просто в деревню выезжаем и вынужден уехать вечером. И в 9 часов завтра вообще занятия не будет. То есть завтра в пятницу. Следующее занятие только в понедельник в 8:30. Ну, надеюсь, там все будет нормально. И так, ну, давайте теперь сегодня, что мы будем делать? Сегодня я не подготовил по аффиксам. Дальше хотел рассмотреть систему аффиксов. Давайте я еще раз включу. Ну,
Вот эту таблицу вы всегда имейте в виду, что она есть в доступе, в интернете имеется в виду, в общем доступе для всех. И основная задача хотя бы визуально, но все равно вот эти вот аффиксы надо просматривать. Давайте мы сейчас рассмотрим без примеров, я просто поясню, а думаю, что сделаю отдельное видео с пояснением. Мы сейчас проходим аффиксы времени. Аффиксы времени. И вот смотрите, если в прошлый раз мы проходили аффикс ды, ды, ты, ты, это аффикс недавно совершенного времени, да, то давайте посмотрим следующий аффикс. Жян, жян, щан, щан, да. Ну, допустим, если мы сейчас откроем наши примеры, которые мы рассматривали в прошлый раз, ну, допустим, скажу, допустим, мин тохстан кильжем, да, кильжем, приходить, кильжем. Что это означает? Каков смысл? Кильжем, да. Киль, приходи, кильжем. Это действие, которое повторяется периодически, и этот повтор, он систематический. Вот, допустим, если я прихожу с работы в 6 часов, допустим, да, ну, допустим, скажем, в 6 часов, то я могу сказать «Мин алтыжаста тохстан кильжем». Ну, это в прошедшем времени. Допустим, я рассказываю какую-то историю и говорю «Мин алты часто в 6 часов вечера тогстан кильжем» из работы приходил. Как бы говорю, что я все время приходил именно вот с работы в 6 часов. И вот эта повторяемость действия выражается вот этими аффиксами кильжем. Или, допустим, могу сказать «Ол ирде кино кёржем». Ол, он, ирде, вечером, кино, кёржем, смотрел, да. Он вечером смотрел кино. И кёржем, если вы скажете «Ол ирде кино кёрген», это одноразовое действие, он вечером фильм смотрел. А если скажете «кёржем», этот процесс повторялся периодически каждый вечер, но в прошедшем времени. «Ол ирде кино кёржем», он вечерами, в скобках, всегда смотрел фильм, да. Вот такой контекст идет. Допустим, «Тасхар уйнирга шержен». Палым, мой ребенок, палым тасхар уйнирга шержен. Мой ребенок на улицу обычно всегда ходил играть. То есть это действие, оно всегда повторяется, шержен. Всегда ходил на улицу играть. Или, допустим, театрдан, ну, скажем, театрга паржем, да, или шержем, точнее сказать, шержем ходил. Театрга шержем. Мин ахбанды театрга шержем. Я в Абакане в театр ходил всегда. Этот процесс повторялся вот не один раз, а несколько раз. И вот в этом случае употребляется аффикс жян-жем, щан-щен. Тут этот аффикс назвали прошедшее обычное, но вот смысл аффикса я вам сейчас объяснил. Это периодически каждый раз повторяющееся действие. Ойнажем всегда играл, кильжем всегда приходил, сагнжем я всегда думал, да, не один раз, а много раз думал, допустим, да. Вот этот аффикс. Теперь давайте просмотрим следующий аффикс. Шатхан четкен. Ну, допустим, да. Ол компьютер ойнап шатхан. Ойнап шатхан. Он компьютер играл в данный момент времени, когда я видел, допустим, да, вот смысл такой. Ол компьютер, ойнап шатхан. Он играл на компьютере, но теперь я не знаю, он играет или не играет. То есть я уже его не вижу, и как бы уже в прошедшем времени я ушел из дома, допустим, да, или куда-то на улицу вышел. Кто-то у меня спрашивал, допустим, чем твой ребенок занимается? Я скажу, ол компьютер ойнап шатхан. Когда я выходил, он играл на компьютере в этот момент. И именно вот этот момент ситуативного действия, да, он играл в компьютер, а теперь я не знаю, чем он занимается. Вот смысл такой. Он играл в компьютер,
И в скобках теперь я не знаю, чем он там занимается. Может быть, он продолжает играть в компьютер, а может и вот. Ну и пока я видел, ой, напшкан. Или, допустим, ол театрзар паршатхан. Он или она, театрзар в театр, паршатхан шла. Она шла в театр. Я видел, что она шла в театр, а сейчас не знаю, где она или он, да. Театрзар паршатхан, да, действительно шел в театр или шла в театр, а вот сейчас не знаю. Вот этот момент, когда я видел, да, именно это видел, а сейчас не знаю. Вот именно вот это ощущение действия выражается вот таким аффиксом. Театр зар паршатхан. Да, она шла в театр, сейчас не знаю где. Потом, допустим, мол, книга пасчатхан или кинда пасчатхан. Он писал книгу, а сейчас не знаю, чем занимается. Может пишет, может и не пишет, да. Но на тот момент он писал книгу. Мол, книга пасчатхан. Писал книгу. Вот этот аффикс, он выражает именно эту идею. Дальше, следующий аффикс, класс др, тр, др, др. Допустим, опять, ол компьютер ойнап тр. Ну, допустим, компьютер ойнап тр. Ну, чем занимался твой ребенок? Я отвечаю, компьютер ойнап тр. Он играл в компьютер, оказывается. Я не видел, но он, по-видимому, играл в компьютер. Я точно не знаю. Я могу только об этом загадывать, да. И тогда употребляется тр. То есть это неточное действие, в этом я не уверен, но высказываю свое какое-то мнение. Уйнаптр. Или, допустим, ол азрантр. Он кушал, по-видимому, да, а точно не знаю. Я могу сказать, там по каким-то догадываться, по каким-то деталям, да. Азрантр ел, да, ну вот. Или кинокертр. Смотреть, да. Кинокертр, он фильм смотрел, наверное, да, оказывается. Ну, вот не знаю, точно смотрел он или не смотрел, ну, может быть, да. Поэтому называется прошедшее загласное. Тут как бы ближе вот название. Кинокертр, театрзар, шертр. Он, оказывается, в театр ходил, шертр ходить, да. Вот такой смысл этого аффикса. Дальше, следующий аффикс. Галах гелек, халах келек, алах елек. О ламда театр зар паргалах. Паргалах. Но по времени, да, вот прошедшее ли это время, допустим, паргалах. Нет, это не прошедшее время. Вот, да, вот смотрите смысл. Ол театр зар паргалах. Он еще в театр не пошел, действие еще не совершено, но это действие намеревается. Человек хочет пойти в театр, но он еще не пошел в театр. Пока не пошел в театр, но намеревается пойти. Вот эта идея таким образом выражается. Паргалах, театр зар паргалах, он еще пока не пошел в театр. Дальше. Ол тохстан кильгалек. Тохстан кильгалек. Пока он еще с работы не пришел, на данный момент времени вот нету, да, этого человека. Тохстан из-за работы, кильгалек еще не пришел. Пока не пришел с работы, тохстан кильгалек. Или книга пасхалах, поспеши, пасхалах, вот это аффикс, когда употребляется. Пока еще книга не написана, но намеревается человек написать книгу, да. Книга пасхалах, поспеши, халах еще не написана. Допустим, кино кергелек. Кино кергелек. Кино еще не просмотрено. Он еще не посмотрел фильм. Но, видимо, намеревается. Да, кергелек. Он еще не посмотрел фильм. Кино кергелек. Ибдеготохсты иткелек. Домашнее задание он еще не выполнил. Ит делай, иткелек еще не сделано. Ибдег домашняя, тогс работа. Домашняя работа еще не сделана. Вот этот вот галах гелек это намерение действия, но оно еще не совершено. Человек, видимо, намеревается, но еще не сделано. Пар галах еще не пошел, киль гелек еще не пришел, кер гелек еще не посмотрел, ойналах, ойна играй, ойналах еще не сыграл. Допустим, шахмат ойналах. Компьютер ойналах, да, и вот еще не сыграно. Ну вот такие вот аффиксы у нас по временам глагола, аффиксы времени.
По сути, вот эту табличку мы сейчас прошли полностью на самом деле. Правда, вот эти аффиксы последние я без примера, ну, без визуального примера имеется в виду, вот без такого визуального примера я дал. На следующем уроке, в понедельник, я надеюсь, примеры пропишу, и мы уже более подробно разберем. Наверное, давайте так, наверное, все времена мы разберем, и будем уже как-то закреплять, вот, может быть, домашними заданиями, да, вот эти вот аффиксы. Ну вот на сегодня по вот такое вот задание. Так, я хочу удостовериться, вы меня слышите, нет, слышали или нет? Информация была прослушана. Так, истербе, слышали ли вы меня? Я Аллах способен, спасибо. Так, ну давайте быстро прочитаем текст на хакасском языке. Для тех, кто только что пришел, идея такая. В общем, мы проводим занятия на хакасском языке. Всегда можно посмотреть видеоуроки. Я уже показывал, да, эти видеоуроки в YouTube. Здесь давайте я вам... Так, тут под видео ссылка есть. Так, давайте, наверное, все равно я эту ссылку дам. Здесь. Вот. Под видео, под каждым видео есть ссылки на различные видеоуроки. Точнее говоря, на плейлист. Из плейлистов вы там можете посмотреть вот справа, это наличие всех видео, которые были записаны. Их всегда можно будет повторить, они в свободном доступе. Так, ну давайте теперь мы продолжим чтение газеты. Хабар. Продолжаем развивать в себе навыки визуального текста, да, просмотра визуальных текстов и чтения текстов. Хазых шуртасха тутчалар. Так называется текст. Хазых шуртасха тутчалар. Хазых буквально здоровье, шуртас жизнь. Тудын держись. Тудынча держится, тудынчалар держится. Хазых шуртасха. Хазых в данном случае прилагательное, ну определение, точнее говоря. Шуртас жизнь. За здоровую жизнь держится. Ну, буквальный перевод. Мы всегда тут переводим буквально, а не смыслового перевода мы не делаем. Дело в том, что на русский язык, если переводить по смыслу, конечно, тут надо употреблять другие слова, да, ну, а мы изучаем хакасский язык, хакасскую лексику и логику хакасского языка. Дагестан. По регион Россияда хазых шуртасха тудын чатханарның арызында шеңісші полша. Глагол полша является шеңіс – победа, шеңісші – победитель. Шеңісші полша победителем является. Где или среди кого? Арызында. Среди переводится. Арызында среди. Среди кого? Тудын чатханарның. Давайте мы потом уже, когда будем знать все аффиксы, мы разберем вот это. Тудын чатханарның арызында. Среди тех, кто держится за что? Хазых шуртасха. За здоровый образ жизни. Где? Россия, да, в России. По регион. По этот регион. То есть в данном случае Дагестан. Дагестан – этот регион в России. За тех, кто, ну давайте по-русски, да, заботится о своем здоровье, является победителем. Икинчи орында Чечня парша. Үзінчізі Кабардино-Балкария, Тюртынчізі Краснодар края. Но тут как раз мы сейчас порядково-числительные изучаем. Да. Икинчи орында на втором месте Чечня парша идет. Үзінчізі на третьем Кабардино-Балкария. Тюртынчізі четвертый Краснодар края. Краснодарский край. Иң халғынжы орында Камчатка края болып барған. Иң халғынжы последний, иң самый последний орында, место на месте. На самом последнем месте Камчатка края болып барған оказался. Камчатский край. Ну вы теперь поняли, да. Ол регион хазық шуртас апарарға күстен минже. Күстен буквально старайся, глагол.
Күстен минже не старается. Не старается, что не старается? Шуртас апарарга. Шуртас жизнь апарарга вести. Какую жизнь? Хазах, здоровую жизнь вести не старается. Ол регион. Ол этот регион, здоровый образ жизни вести не старается. Буквально тогда. Аннан хостин Магадан облазы, Забайкальский край, Ненецкий автоном округы Туршалар. Аннан хости, аннан рядом, хости рядом, аннан с ним. С ним рядом Магаданская область, Магадан облазы, Забайкальский край, Забайкальский край. Вы заметили, наверное, да, что в хакасском языке не Забайкальский край, а Забайкальский край. В общем, ну потом мы будем объяснять это в последующих уроках. Ненецкий автономный округ, то есть Ненецкий автономный округ, Турчалар стоят. Да. Ну, в общем, рядом с теми регионами, которые не хотят вести или плохо ведут образ жизни, стоят Магаданская область, Забайкальский край, Ненецкий автономный округ. Да. Путиннестерігні пілі бізер үшін эксперттер спортның айғыз жатқан шоны сананыр. Тамқы, пазы изерткілі суғайды садыл жатқанын көргеннер. Тут сложное предложение. Көргеннер, давайте, да. Көр, смотри, көргеннер, смотрели. Что смотрели? Садыл жатқанын, садыл, продавайся, садыл жатқанын. То, что продавалось. Что продавалось? Хайди. Как продавалось? Смотрели. Суг хайди. Суг это вода. Изерткелик, буквально опьяняющая вода. Да? Опьяняющая вода, как продавалась, смотрели. Тамки. Тамка это курево или, я так как-то не очень литературно. Курево, да, и спиртное из колесух, опьяняющая вода буквально. На самом деле это спиртное. Так. В общем, табак и спиртное, как продавались, смотрели. Буквально так. Дальше. Сананар считали. Санне считая, сананар считали. Что считали? Щенны, народ. Щенны народ посчитали. Какой народ? Спортның айғыз жатқан. Айғыз жатқан те, которые занимались. Чем? Спортом. Считали кто? Эксперты. Эксперты посчитали тех, кто занимается спортом. Так, вот это предложение так. И тут по теңнестерігіні пілібізір үшін. Пілібізір үшін, чтобы понять. Піл, знай, пілібізір үшін это чтобы. В русском языке, соответственно, вот этому слову, чтобы понять, пілібізір үшін. Что, чтобы понять? Теңнестерігіні, сравнение. Эти сравнения, чтобы понять, или эти результаты, чтобы понять, эксперты посчитали людей, занимающихся спортом, табачные и спиртные, и спиртное как продавались, смотрели или изучали. Көргенерда. Дальше. Сынықтығда изірік кізілер сайбық иткінерін пазы хазыха хомай тел четкін тоғыстырды. Істен четкінеріні санға алғындар. Санға ал, бери в расчет или возьми под карандаш, или посчитай, да, смысл такой. Алғындар посчитали. Посчитали кого? Істен четкінеріні, те, которые работали. Где работали? Тоғыстарда, на работах. На каких работах? Хомай, плохой, тельчеткан, взаимодействующий. То есть на работах с плохим смыслом или на плохих работах, те, которым работают, их посчитали. Так. Еще кого посчитали? Сайбах иткеннерн. Сайбах буквально нарушение. Иткеннерн делали. То есть тех, кто делали нарушения и
Хазха хомай. Хазха моему здоровью плохо. Ну, то есть моему здоровью плохо делавших на работе людей, получается. Ну вот как-то плохо, да, немножко объясняется, но когда пройдем многие аффиксы, я думаю, будет проще. Сындықтығда на проверке. Изрик кізілер. Изрик буквально пьяный, кізілер люди. На проверке пьяных людей, на проверке нетрезвые, ну по-русски так будет, да, пьяные люди, сайбах итканерн, делавших нарушения и здоровью плохо делающих на работе людей, брали в расчет, в общем, считали. Вот дословный перевод вот этих вот слов. Так, ну вот на сегодня пока все. Надеюсь, что... Да, вот по аффиксам я сделаю, я не сказал об этом, я буду делать по каждым аффиксам отдельное видео со всеми примерами поясняющим. У меня будет отдельная серия видео именно по аффиксам. Я где-то на той неделе, надеюсь, приступлю и начну вот пошагово с настоящего времени, прошлого, вот с аффиксами настоящего, прошлого, в общем, аффиксами всех времен и буду пояснять. Конечно, вот эти вот видеоуроки, я еще раз хочу сказать, эти мои видеоуроки, они не идеальны в том смысле, что вот то, что я сейчас говорю, задача, вот того, что мы сейчас тут сидим, просто приобретать привычку, ну, где-то быть, в общем, где-то собираться, да, грубо говоря, тусоваться, может быть, каким-то образом, но иметь какую-то привычку, приходить, побыть и маломальски, но какую-то информацию получить, и вот задача пока такая. Конечно, о качестве обучения, вот я правда говорю, о качестве обучения тут, конечно, говорить пока не стоит. Дело в том, что я тоже сам набираюсь опыта, мне тоже нужен опыт какой-то, тем более дистанционный. И я буду делать отдельные видео, именно обучающие, они будут более короткие, конечно, вот там уже я постараюсь сделать видео, чтобы оно было адекватным для восприятия. То, что, допустим, мы сидим и рассказываем примерно полчаса, эту же информацию можно уложить там за 5-7 минут, по сути. Вот, ну, на самом деле это так. Вот. Ну, а в данном случае, как бы мы сидим, разговариваем, ну, в общем, ну, я стараюсь еще продемонстрировать живую хакасскую речь. В общем, пока идея такая. Так, сурглар парба. Сурглар парба. Вопросы есть? Есть вопросы? Так, ну, тогда мы встречаемся в следующий раз в понедельник. Завтра уже занятия не будет. В понедельник. И надеюсь, что там мы повторим все времена, все аффиксы, точнее говоря, времен. Еще раз проведем, ну, давайте где-нибудь, вот я это видео выставлю на Facebook, там можете прописать все аффиксы, которые вы поняли, ну, короткими фразами. Че алгыс болсын, спасибо, что пришли, спасибо, Юля, что вы отписались, вот, я пытался, ну, как в рассылках я давал информацию, что переносится время занятия, но тем не менее. Че алгыс болсын прайзна, спасибо всем, что пришли. До следующих встреч. Пазе тогасханджа. Понедельнике щитре. До понедельника.